Грузія відмовляється вести переговори про вступ до Євросоюзу до кінця 2028 року. Про це заявив прем'єр країни Іраклі Кобахідзе. Передає Ньюс. Голова уряду додав протягом чотирьох років Грузія виступатиме проти будь-яких бюджетних грантів з боку Євросоюзу. Заява Кобахідзе пролунала після того, як Європарламент у резолюції закликав не визнавати парламентські вибори у Грузії. Нагадаю, на них перемогла провладна проросійська партія Грузинська Мрія. І ось за за останніми повідомленнями, зокрема від Радіо Свобода, на вулиці Тбілісі вийшли люди. Вони вочевидь стихійний мітинг у них відбувається. Що саме конкретніше розпитаємо у коби накопія, депутата парламенту Грузії? Вітаємо вас, вітаємо, вітаю вас, слава Україні, героям слава, героям слава. пане накопія. Скажіть два слова, що у вас там на вулицях Тбілісі, Наскільки великий мітинг? Что вы знаете? Митинг только собирается, и люди просто идут, и не только в Тбилиси, и в регионах то же самое выходят люди. Есть примерно такое ощущение, что такое происходило в истории Грузии, вот когда Кремль пытался забрать у грузин грузинский язык как государственный. Это было в 70-х годах. Вот стихийный митинг, люди собираются. Конечно, сегодняшнее заявление э, так называемого премьер-министра, э, потому что мы теперь только так называем, парламентские выборы украдены. Это власть нелегитимная вопреки тому, что президент Грузии не назначил застание парламента. Это оперативное право по конституции Грузии. Они все равно собрались, они собрались, э, так скажем, провели застание парламента. Первое заседание парламента ⁇ это вышли, вышли из всех рамок законов Конституции, что самое главное. А помимо этого оппозиция подавала иск в Конституционный суд. Они должны были дождаться решения Конституционного суда или Конституционный суд, который им же под контролем мог просто сказать, что они не принимают производство иск оппозиции, но даже этого они не дождались и все равно собрались. То есть они несколько раз нарушили, так скажем, Конституцию Грузии. И что вы будете делать? Сегодня, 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 они, сегодня они еще, еще раз нарушили Конституцию Грузии, где прописано четко, что власть обеспечивает и делает все для того, чтобы Грузия стала членом Евросоюза. Это закреплено в Конституции Грузии. То есть это люди, которые каждый день нарушают Конституцию Грузии. Это люди, которые просто враги. Так этой и какая управа на них? Что можно сделать? Как противодействовать? И а, планы в оппозиции? Еще раз, еще раз, <с> <говорю> еще раз, хочу, еще раз хочу сказать, что мы в рамках существующего законодательства будем применять все меры, которые позволяют законы Грузии Конституция Грузии, угу. хотя эта власть уже давно не конституционная, для того, чтобы вернуть власть людям. Какие это засобы? Сейчас... Что вы имеете? Чем вы можете оперовать? Какие засобы вам позволяют законы есть, и Конституция есть, Грузии? Есть. Да, Протесту. протест. Протест, протест — это закрепленная Конституцией Грузии, так скажем, права так. граждан Грузии. Так. Вот, поэтому да. это никто не запрещал в нашей стране, и так. никто не сможет никогда запретить. Грузины даже выходили против коммунистов, да. когда те гоняли нас, и мы выходили, и добивались независимости. И я вам более того скажу, никогда в Грузии не ставился под вопросом, наш курс внешнеполитический. После того, как коммунисты пали, президент Гамсахурди определил четко курс Грузии в сторону Европы, Евросоюза и членства в НАТО. Кстати, этому курсу придерживался даже бывший первый секретарь ЦК партии Грузии, министр иностранных дел э, Советского Союза и потом уже Шевернадзе. президент Грузии Шеварнадзе. Mm -hmm. Я ничего не говорю о президенте Саакашвили, который первый поднял в Грузии перед mm -hmm. парламентом флаг Евросоюза. И это был человек, при котором начались переговоры с Евросоюзом а, о сначала виза-фасилитации, а потом виза-либерализации mm -hmm. э, и э, вступление Грузии в Евросоюз и, в принципе, соглашение, которое нынешними, так скажем, уже после 2012 года... Пайтокам де настовода кужинська мічта прийшла власті. Ані два годи, і що сумнівались підписувати це соглашення з євросоюзом чи ні. Ну они спугались. Кстати, помніте чим та закончилась в Пане україне. я копіячем перепрошую. Ми маємо нарешті кадри того, що відбувається на вулицях Тбілісі. з Асошейтепрес показує мітинг. Ви бачите це? Та це це будівля парламенту, та це будівля парламенту Это напротив парламента. Вот э, меня сейчас сообщают, что практически проспект Русавели заполнен, и да. люди идут, идут, и нескончаемый поток людей идет к парламенту Грузии. Этот протест будет продолжаться, обязательно будет продолжаться, и пока он не дойдет до логического завершения. Э, невозможно, невозможно Грузию развернуть э, в сторону России. Сегодня, кстати, власти Грузии похвалил Путин. Он их поблагодарил за стойкость. И да. очень похвалил, и сказал, угу. что они очень стойкие угу. и что они очень принципиальные. То есть У -у -у. вот сегодня, нынешняя сегодняшняя грузинская власть это просто продолжение, это филиал э, Кремля. Это просто обыкновенные ставленники Путіна і ставленники Кремля. Я вас увіряю, що грузини з цим довго жити не смогут. Дякую народ. Дякуємо вам дуже. Бажаємо Грузії обрати свій шлях і йти ним. Пасибі за те, що долучилися до нашого ефіру. Коба на копія, депутат парламенту Грузії, був гостем цієї години.